Я стояла в пробке не первый час, в мыслях крутился бестактный ритм, из всех радиоволн мне милее джаз, моя душа наполнялась им. Вдруг услышала голос, что сошел с ума, он как будто качал меня в гамаке, я пыталась в поиске бить слова и случайно вспомнила о тебе. Нет, там песни даже не о любви, да и голос не твой, чего уж врать. Просто музыка бурлила в моей крови, и мне срочно захотелось тебя набрать. Нет, не признаваться тебе в любви, не скулить о том, как опять скучаю. Я нашла такую песню, послушай и зацени, вот по правде, что я теряю. Ни касания и переплетения рук, ни скандалы и взгляд твой из-под лба. Я теряю не привкус губ и даже не обещанные слова. Я теряю не наше с тобой пространство, я теряю не то, что могло бы быть. Я стояла в пробке и с музыкой окунулась в счастье, и мечтаю это с тобой делить. Вот и все, чего мне так не хватает, все до жути банально и прозаично. Когда сердце мое порхает, я хочу разделить это с тобой лично.